Еду я, значит, еду, блядь, обосраться можно, сука, остановился, понимаешь, что кто-то на крыше, нахуй. Из тачки страшно выйти, блядь. Вышел, ебать, не поверишь, нахуй. Ну, у меня сова, короче, блядь, в этом. В холодильнике, ебать. Охуеть, она въебалась в спойлер, короче, и туда попала, на. А вылезти не может нихуя.